Оригинальный подарок на любой праздник – это уличный обогреватель, уличный камин. В комплекте идет основание, ёршик для чистки колбы, верхняя часть дымоходная, чехол, пилеты 3 килограмма для пробного пуска, железная часть камина и хорошо упакованная колба стеклянная. Все, колба установлена. Сверху крышка. Тут по периметру с внутренней стороны металла идет уплотнитель негорючий. Крышка на тяговую трубу и зольник. Мы являемся официальными представителями данного бренда в городе Казань. Эти грили у нас по наличию 1,80 м и 2-метровые, поэтому вы можете забрать у нас их по наличию, и мы можем отправить по всей России.